У взрослого человека около 60 триллионов клеток, а бактерий, живущих в нашем теле, еще больше, около 100 триллионов. По сути, наше тело – это симбиоз человека и микробов. Человеческое сердце сокращается в среднем 2,5 миллиарда раз за всю жизнь. Наши ногти растут быстрее зимой, чем летом. Это связано с тем, что летом мы больше находимся на солнце и получаем достаточно витамина D, который замедляет рост ногтей. Чихание распространяет микрокапли со слизью со скоростью до 160 км в час. При этом микробы могут разлетаться на расстояние до 12 метров. Человек использует около 80–100 тысяч волос на голове для терморегуляции организма. Волосы помогают сохранять тепло зимой и прохладу летом.